Мы видим то, что сейчас здесь по дороге летают доллары. Просто посмотрите, блядь, это доллары. 100 долларовые купюры. 100 долларов. Это 100 долларов, да, вы видите? Вот. Это оказывается настоящие 100 долларов. Товарищ, вы тоже фиксируете, да, это? Я вижу здесь 100 долларов. Смотрите, вот они 300 еще. долларов. У нас 400. Давайте посмотрим вот сюда. Давайте вот сюда посмотрим. Ничего себе! Баксы, блядь, вы видите это вообще? Баксы, мы собираем баксы. Дружище, ну я считаю... вы пиво забыли. Мне кажется, мы заработали. Мы тоже, мне тоже так кажется. Да, лавы набрали вообще. Поехали, ёпта.